Мой черный человек в костюме сером. Он был министром, домоправым, офицером. Как злобный клоун он менял личины и бил под дых, внезапно, без причины. И улыбаясь, мне ломали крылья, мой хрип порой похожим был на вой, и я немел от боли и бессилия, и лишь шептал «Спасибо, что живой». Я суеверен был, искал приметы, что, мол, терпи, пройдет, все это ерунда. Я даже прорывался в кабинеты и зарекался «Больше никогда». Вокруг меня кликуши гласили, в Париж мотает, словно мы в Тюмень, пора такого выгнать из России, давно пора, видать, начальству лень. Судачили про дачу и зарплату. Мол, денег прорва. По ночам кую. Я все отдам. Берите без доплаты. Трехкомнатную камеру мою. И мне давали добрые советы. Чуть свысока, похлопав по плечу. Мои друзья, известные поэты. Не стоит рифмовать. Кричу, торчу. И лопнуло во мне терпенье жило. И я со смертью перешел на «ты». Она давно возле меня кружила, побаивалась только хрипоты. Я отсюда скрываться не намерен, коль призовут, отвечу на вопрос. Я до секунд всю жизнь свою измерил и худо-бедно натащил свой воз. Но знаю я, что лживо, а что свято. Я это понял все-таки давно. Мой путь один, всего один, ребята. Ни выбора, по счастью, не дано.